Поэтому к моменту открытия выставки, когда пришли все начальники работы не министерств, они стояли у стенок. Это был такой авангард. Это, это было потрясающе. А это продолжалось всю ночь, вот это ну, бешеная работа. Кто-то спал на кто-то... В общем, это было прекрасно. Я помню, как мы... В Казани приехали с всесоюзной выставкой художников театра, как нас уговаривали снять работы Боровского, потому что Боровский сделал спектакль, по-моему, журайто своего возмущенного дамы». дамой. Вообще снять Боровского, вообще убрать. Но мы бы были какой-то единой командой, и отстояли это дело. Борь, я вспоминаю всегда и радуюсь, что мы с тобой знакомы. Редко, к сожалению, увидимся. И дай Бог тебе успехов. И здоровья. И здоровья. О, что сказать, что поздно пришел, еще не успел посмотреть, все, но я знаю работы э, Бори, мне уже много-много лет, и очень их люблю. И, кроме того, я люблю смотреть на них обоих. А вот, вот, замечательный симбиоз э, Как? хотя, с другой стороны, сейчас я думаю, как вы выживаете это, это очень трудно, когда два человека... Э, э, Белла пишет прекрасные стихи, он создает прекрасные э, вещи в акварели, живописи. Трудно, Белла, трудно. да? Будь я твоей живой, я бы тебе завидовал. Абсолютно точно. Потому что художник имеет дело с прекрасной э, внешней стороной жизни. Чудесной, радующей. А не со словом. Белла, правда, словом убить Снова, губительно. Да? Мучительно. Ну ладно. Да. Вот. А кисть, карандаш, краски, чудо, чудо, чудо. Вот Митрохин, как он работал, да? Какой-нибудь стаканчик рисовал. Да? Или цветочек. И был счастлив всю жизнь на 90 лет. Вот, Боря, я тебе желаю того же счастья. Были тоже и будь здоров. Пусть меня Татьяна Олеговна представит, мне так приятно будет. Я уже в музее, <пускай> мне очень приятно. Если на знают, все, конечно, то, то вот Ирина Павлова, знает, далеко не все, ты, большой друг нашего музея, художник по стеклу не только по стеклу. Я очень люблю музей, и я очень люблю Набокова, и я очень люблю Кушнера, и я очень люблю Беллу Ахатовну. Это для меня просто вообще, я, я даже не верю своим глазам, что вот Белла Ахатовну с моими бабочками. Для меня это просто легенда вот живая. А Борис Миссерер, я всегда знала его имя. Вот, я художник. И э, я хочу сказать как художник, я закончила художественно-промышленную академию, не шпиглецов, обороны шпиглецы, я работаю за прикладник, прикладником, я пишу, и хочу сказать, что акварель это самая сложная техника, которая есть на свете из всех техник. Вы знаете, масло можно переписывать 300 раз, акрил можно переписывать. Но э, когда пишешь акварель, акварель почти относится к графике. Но у вас не график, у вас живопись. Да это сама жизнь, это сама любовь. Вы знаете, акварель, почему она не одна? Потому что безумно сложно. Это безумно сложная техника. Чуть-чуть добавил больше, больше краски, а все грязь. Нет, не, нет, это самое произведение, есть грязь. Но здесь светится бумага. У вас такие прекрасные работы, вы знаете, Борис я захотела писать акварелью. Это, это, это просто говорит о очень много. У нас прекрасная работа, гениальная. И я еще хочу сказать, вы очень молодые. Вы вот просто вот дух свободный. Вы, вы, очень оба молодые. И вы любящие. И вы знаете, что я, я желаю вам любви и легкости. Самое главное, легкости. что все люди хотят выйти в рюмку водки. Я коротко. быть Но все-таки несколько вещи надо сказать. Во-первых, огромная благодарность музею и Татьяне Олеговне. Потому что вообще эта идея в этих стенах провести выставку была очень притягательна для меня и для девочек, когда я слышал, естественно. Потому что четыре стены для нас, вот, э, вот эта ниточка, я сказала, это, как сказала, бы, узор судьбы, который привел к той замечательной встрече с Владимиром Владимировичем Набоковым Мантро, Палас Отель Мантро. Это заслуга Белой, конечно, потому что она ему написала такое, я бы так сказал, душевыдирающее письмо из Парижа. ответ мы не получили, и мы, приехав только, он опоздал мы уже приехали в Женеву, а ответ был еще в Париже. Но мы позвонили Владимиру Набокову и произошла эта замечательная встреча. Не буду сейчас это описывать, кроме одного ощущения этого лица Владимира Набокова, изумительно красивейшего такого, оно изумительно красиво и Слово еще породисты, как-то хочется, но, может, это неправильное слово, но это русская порода, выродившаяся уже в наше время, э феноменальные красоты, правильные, чем хорошее, сам мудрость. Вот это ощущение осталось. А он на нас смотрел как каким безумным изумлением, кто эти люди из России, потому что вся пропаганда сделала такое дело, что в России трава не растет, уже нет людей. И до нас с ним были только Виктор Некрасов, замечательный человек, и тоже замечательный Амальвилий, Амалий, которые все-таки с ним не нашли какого-то общего языка, контакта, это вот как-то не случилось, и он так как-то радости, они как на своем больше настаивали, видимо, чем слушать его и любить просто его вещи. Но я не буду об этом долго говорить, сейчас это отдельная тема для разговора, я просто это к тому все говорю, что все-таки это происходит в день рождения Набокова, и в этих стенах, и вот этот узор, эта ниточка, она действительно как-то существует, несомненно, ее присутствие для меня очевидно. Сама выставка тоже я подумал, когда она я сделана. У меня есть разные работы, есть огромные абстрактные работы, и разные и формальные опорки, тонкие, многодельные Но это было бы неправильно с, с, с теми работами сюда вломиться, как -то, потому что это нарушило какое-то ощущение дома. И поэтому вот от, от я продолжаю формулировать, что это камера, значит, выставка такая творительная которые я объясняюсь немножко, что она очень мала, и я только целил и людей, и что идет, и меня очень лестно, но там на такой обычно не зовут людей, как это происходит незамеченно. А тут так получилось, что все-таки мы все знаем, дружим среди и вот все сюда пришли, так что я очень печально вам благодарен. И последнее это то, что просто вот дело тоже -то приехало какой-то степени освещается, потому что вдруг да, и маятники, если тоже на общем деле, там большинство портретов здесь, еще существует огромное количество ее портретов творения, которые в таком здесь не можем Вот, и эту улицу я ей посвящаю. Thank you. Я ну, благодарю Борисов и друзья, и, и ну, мне радует, что мысли, когда мы первый раз давно уже попробовали ну, везти сюда, э, совершенно э, не э, таким силам, к чувством. к бок, вот, к его дому. Вот мы пришли, и у нас какая-то была какая-то какая строгая а, женщина, и она и говорит, на проще детей и казалось бы, нам так и по потому что, ну что, но я рада, что Борис вошел сюда сегодня вошел со своими работами, вошел э -э, с тем, что видели своих коллег и друзей. И, конечно, то, что э -э, так или иначе э -э, его это самое благородное вместилище для, для счастливых мыслей о на Бог. Знаете, я совершенно по-прежнему, у меня происходит некое душевнодирание от того, что правильно. Сейчас уже музей существует, он уже вот в первом этаже зримо ощущаем и так далее. Но мы должны всем миром буквально, я предлагаю начать это мощное движение всенародное, за то, чтобы этот дом далеко. будет так. Музей. Конечно. И второе, это что, конечно, надо написать ну, соответствующее письмо, мы все его подпишем. Давайте сегодня начнем это движение, это при на боков будет вот началом этого движения, за то, чтобы дом отдать целиком, хотя здесь замечательная тоже редакция, прекрасные кассеты, но все равно им надо найти свое помещение и не водить зрителей отдельно, вот как меня в кабинет главного редактора показывает камин, понимаете, или смотреть вот до половины этажа, можно смотреть э, витражи, а выше уже нельзя. Понимаете? Значит, надо начать всенародное такое движение мощное. И Матвиенки написать, конечно, письмо, и мы его все подпишут, Подпишется огромное количество людей. Вот мы сегодня сделаем этот почин. Слава Мистереру! Вот, <laughs> вот. Мы сделаем этот почин. И второе, что надо предупредить всех тех, кто так или иначе получил вещи из этого музея, начиная с Эрмитажа, из картины Бакста и продолжая публичной библиотеки, и продолжая русские музеи, и всеми организациями, которых так или иначе но, стихийно но разобрали вещи музея, их сюда вернуть и сделать здесь полноценный замечательный музей величайшего история. Спасибо большое, Данила спасибо за такие слова. Спасибо. А теперь мы всех мы, да, мы все это мы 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 приглашаем уже посмотреть поближе. Тех, кто может еще не успел посмотреть выставку, посмотрите уже спокойно, поближе и, как говорится, обсудить да.